возможности учиться и воплощать новые идеи. Студенты Чеченской Республики присоединились ко Всероссийскому студенческому союзу. Познать язык через игру. В первой гимназии Грозного прошел семинар для учителей по игровым методам обучения английскому языку. Выявить самых умных и талантливых помогла интеллектуальная игра среди школьников «Вундеркинд», которая прошла в президентском лицее. Осенняя студенческая олимпиада 2013 открыта. За звание сильнейшего борются учащиеся 21 образовательного учреждения. Студенты Чеченской Республики активно участвуют в общественной деятельности не только на региональном уровне. Подтверждением тому стало учреждение Республиканского отделения Всероссийского студенческого союза. Решение о создании такого отделения приняли на конференции, где за круглым столом собрались самые активные представители студенческой молодежи. Здесь же присутствовал и председатель президиума Всероссийского союза Анатолий Швид, который отметил, учреждение регионального отделения просто необходимо для полноценного сотрудничества. У нас с вами есть четкое направление деятельности, плюс я вам сказал про федеральные направления. Есть в каждом регионе своя особенность, своя специфика, и здесь каждое региональное отделение какие-то свои проекты, свои направления реализует. Мы, соответственно, все эти начинания готовы поддерживать. У нас есть с вами и форум Машук, соответственно, у нас с вами есть и там разные грантовые истории, конкурсы, есть у нас, соответственно, миллиард рублей распределен на поддержку студенческих организаций на 2014-2015 годы. Но вот сейчас заканчивается аналогичный конкурс, который у вас выиграл на ГНТУ уже сейчас по вот этому направлению. Поэтому сегодня возможности есть, интерес есть. Есть организация, значит, должен быть и руководитель. Здесь же избран председатель местного студенческого союза. Им стал Ислам Магомадов. Идейный и целеустремленный молодой человек, проявивший себя как хороший руководитель в ряде студенческих объединений. Учрежден и совет организации, куда вошли студенты из 3 головных вузов республики. Все довольно активные молодые люди, так или иначе проявившие себя в общественной жизни. Я вхожу в профсоюз первого курса, меня избрали профкомом группы, потом на 3-м курсе меня выбрали председателем профкома факультета, и вот недавно я вошла в члены Совета Федерального органа студенческого управления. Благодаря такому совету появится возможность вместе собраться и конструктивно выработать план решения, общаться и проводить мероприятия в рамках федерального значения. Всероссийский студенческий союз учрежден в 2010 году. Главной его задачей стало создание площадки для полноценного взаимодействия представителей различных вузов страны. Совместная работа над различными проектами и программами, обмен опытом и международная деятельность – это лишь часть направлений, в которых трудятся участники организации. Мы все студенты вузов республики друг друга знаем на общереспубликанских, межрегиональных мероприятиях. Участвуем в различных грантовых конкурсах, проектах. Поэтому это такая инициативная молодежь, которая очень образованная, и с ней очень бывает приятно работать. Вот это один из тех мотивационных стимулов, которые помогает вообще в общем. Надо чувствовать, знать, какие интересы есть у студентов, как они участвуют в тех или иных мероприятиях, касаемых студенческой науки, реализации различных проектов, программ, которые организовываются непосредственно в вузах республики, допустим, Министерством образования и науки Чеченской Республики и Российской Федерации. Все эти вопросы надо мониторинг, активизировать эту работу для того, чтобы студенты могли более активно участвовать. У нас есть очень хорошие показатели по проектам, которые мы выигрываем, но немного надо расширять эту деятельность. Мухтар Хизиров – один из инициаторов учреждения Чеченского регионального отделения. Молодой человек уверен, только посредством такого сотрудничества наша молодежь может достичь современного уровня развития. На наш взгляд, эта организация необходима для решения ряд вопросов, именно связанных с студенческой деятельностью. В приоритетах работы именно Чеченского регионального отделения мы ставим международное и межрегиональное сотрудничество, развитие студенческой науки. Все, что связано с международной деятельностью, мы будем взаимодействовать, контактировать своими коллегами с других регионов. Будем выезжать на различные мероприятия, семинары, конференции, обмениваться опытом.
Чеченское отделение Всероссийского студенческого союза пока делает первые шаги, строит планы, определяет первоочередные задачи. Главное, молодые люди полны энтузиазма и вдохновения. А какая у нас тут должна была быть? Эй! Правильно я написала «эй» букву? Нет. No. Неправильно, да? Этот урок английского не совсем обычный. Вместо привычных тетрадей и ручек – картинки, интерактивная доска и яркие выступления сказочных героев. Такая игровая форма обучения является самой эффективной, утверждают педагоги. На уроке семинары, организованные в первой гимназии Грозного, собрались учителя со всех столичных школ. Своими методами эффективного обучения делятся учителя с многолетним опытом работы. Больший период своего педагогического стажа я работал в среднем звене. И вот начальное звено у меня вот первый раз, и чтобы привить любовь, и чтобы у них не потерялся интерес, так скажем, к языку, к иностранному языку. С их возрастом, конечно, это очень сложно, потому что они только еле-еле говорят на родном языке, тут у них еще и русский язык, и добавок и иностранный язык. Нагрузка, я считаю, в таком возрасте, конечно, большая для ребенка. Я заметила, что они легче запоминают даже не сколько игровые, а вот когда начинаешь наглядные вот движения, когда мы с ними и танцуем, и поем. В старших классах все гораздо сложнее. Общение происходит исключительно на английском языке. Урок проходит в форме игры КВН. Разгадать кроссворд, ответить на заданные вопросы, прочитать скороговорки. С заданиями дети справляются легко, а главное, им это нравится. Английский язык, сам язык, он мне очень нравится, он немножко такой, он странный, в то же время легкий и какой-то сказочный, что ли, волшебный, не знаю. Сегодняшнее мероприятие мне понравилось очень сильно, а больше всего мне понравились скороговорки, потому что на английском языке их очень трудно выговаривать, там еще такие слова попадаются, то что практически невозможно это рассказать. Изучению английского языка в современной школе уделяется особое внимание. Если прежде он вводился в программу лишь в среднем звене, то теперь иностранные языки изучают со 2 класса. Время диктует свои правила, говорят педагоги, и необходимо соответствовать этим требованиям. Молодые учителя были сегодня, нам представляли эти уроки. Нам интересно было, мы опытные педагоги, но, вы знаете, вот такими новые технологии они используют лучше, чем мы. И нам было очень интересно, как они пользуются интерактивными досками, какие методы они на сегодняшний день используют, как дети воспринимают эту новую технологию, как им трудно ли, просто ли это. Ну, знаете, это было настолько было для детей несложно, это было естественно, потому что они не делали это именно для нас. Они делают это, видимо, каждый день. Их дети с этим сталкиваются каждый урок. В завершении все участники семинара собрались в актовом зале, обсудили важные моменты, подвели итоги, главным из которых стало решение сегодняшних слушателей непременно применять игровые формы обучения и в своей практике. А когда наоборот плохо, если ясный день, это хорошо. А когда наоборот плохо, садись. Школьники готовятся к очередному заданию игры «Вундеркинд». Проявить не только интеллектуальные, но и творческие способности собрались учащиеся 4 классов президентского лицея. Сегодня им предстоит решать сложные задачки, разгадывать загадки и отвечать на вопросы. Следующий вопрос. Какая бабочка носит воинское название? Адмирал. Верный ответ. Развитие логических способностей и расширение кругозора школьников посредством игры – такова главная цель подобных мероприятий, отмечают педагоги. А главное, организаторы конкурса тоже ученики, только из старших классов. Мероприятие, которое проводят наши старшеклассники, Совет ученического самоуправления. Детям очень нравится участвовать в этой игре, потому что эта игра несет познавательный характер, и дети становятся намного сплоченнее, пытаясь выиграть, занять какие-то места.
Ответы конкурсантов оценивает жюри, которое состоит из членов Совета ученического самоуправления. Здесь все на самом серьезном уровне. Есть свой школьный президент, премьер-министр и другие ответственные лица. Я Кадырова Иман, министр образования, Совета ученического самоуправления, президентского лицея. Сегодня мы провели мероприятие Brain Ring «Мир вокруг нас» среди 4-х классов. Данное мероприятие у нас проходит по плану Совета ученического самоуправления, где у нас запротоколировано каждое мероприятие. Целью данного мероприятия было повышение кругозора учащихся и формирование экологической культуры учеников. Конкурсанты продемонстрировали умение сравнивать, анализировать, устанавливать логические связи, применять предметные знания в новых ситуациях. Дипломы и призы стали наградой самым умным и смекалистым. Гимн Чеченской Республики символизирует начало осенней студенческой спартакиады, события которого ждали и к которому готовились. Команда из 20 учреждений среднего профессионального образования готовы к борьбе за звание лучшего в нескольких видах спорта – волейбол, баскетбол, легкая атлетика. Поздравить молодых спортсменов пришел и министр образования и науки Исмаил Байханов. Tani watchum you abosh dikchum and abosh ta tavan ho marka balabosh lechke gina noch dal etto bolsho dal dikchum and qi wa danistish qi shusan bolshunizer wa shukhs haqiyat dan harsan milperish da ya dan duqadin ush dwok marka dan son sagedra tagna milch regiona ist khaz masso kaman shishi formisiu masso команд قوسلرا كيتشيو إزغلرا تغن بوقي عن بوق تخان زامر هردي خير داست بوش لقو ويناقص أتوش. Представители министерств, самих образовательных учреждений и, конечно же, директора техникумов и колледжей. Они здесь, чтобы поддержать студентов. Здесь на поле примерно должно быть так, посчитать 200 с лишним человек. Соревнования будут идти 3 дня сегодня, завтра, послезавтра. Потом будут подводиться итоги по тем, кто займут первые, вторые, третьи места, будут награждены призами, в том числе и ценными, денежными, и кубками, грамотами. А такие, как я, руководители, потом на местах поощряют своих спортсменов, те, которые заняли на этой спартакиаде призовые места, тоже денежное поощрение. Я у себя, например, практикую месячные стипендии, двухмесячные стипендии, поощрение тех, кто занял первое, второе, третье место. Соревнования будут проходить несколько дней. Ребята готовились к ним на протяжении всего месяца. На победу рассчитывает каждый из них. Это моя первая спартакиада, мы с ребятами готовились на ней, тренировались каждую неделю. Конечно, волнуемся, в основном у нас ребята первых курсов в команде, я самый старший, моя тоже первая спартакиада, и надеемся на победу, да, Алла. Студенческая спартакиада проводится каждые 2 года. Попасть в число избранных и выступить за свой колледж желают многие. Однако число участников ограничено – 11 человек в каждой команде. Поэтому попадают сюда лучшие. В этом году студенческая спартакиада 2013 – это отборные команды от образовательных учреждений. Внутри уже прошли эти соревнования. И здесь на республиканской олимпиаде они будут принимать спартакиаду, они будут принимать участие. Сегодняшний день будем проводить соревнования по волейболу. Далее уже в пятницу и в субботу будут проходить соревнования по легкой атлетике, всего по 7 видам спорта. Естественно, будут проигравшие, будут те, кто выиграет, победители будут награждены. Но самое интересное, то, что мне хочется отметить, что ни один участник не останется без наград. Ни один участник. Мы в этом году решили так. Первая часть соревнований стартовала. В спортивных залах нескольких образовательных учреждений сошлись в схватки по 4 команды. Победители первого этапа выступят в финале. Спартакиада продлится в течение нескольких дней, после чего прозвучат имена победителей.